На нашем печном рынке уже много копий печей сербского производителя Gucci, модели Lava. И вот, собственно, еще одна печка от компании Vesuvii, модель LV12. Эти печи мы между друг другом уже сравнивали. Ссылка на ролик в этом углу. Собственно, сегодня мы устроим испытание этой печи, устроим жару, так скажем. Сегодня мы ее основательно потопим, посмотрим, как она греется, как она регулируется, ну и, собственно, как пользоваться всеми этими рычагами. Ну, собственно, перед тем, как начать топить печку, что нам нужно сделать? Нам нужно проверить, все ли внутри чисто. Собственно, смотрим. Печка внутри чистая, угля, золы в большом количестве нету. Проверяем зольный ящик. Тоже мы его недавно очистили, все хорошо. Для чего все эти проверки нужны? Для того, чтобы попросту нам ничего не мешало растапливать печь. Если зола в зольнике будет горкой, либо здесь углями будет забит колосник, печку будет тяжело растопить, тяжело разжечь и, собственно, потом тяжело начать хоть как-то регулировать. Начнем топить. Здесь у нас дрова. Снизу положим дрова покрупнее, вот такие крупные поленья. Для чего это нужно? Дровишки, когда сверху начнут схватываться, у нас пробьется, разжигать мы, кстати, будем сверху, у нас пробьется воздушная пробка, и потихонечку огонь опустится именно к нижним дровам, и они будут гореть дольше. Укладываем, мне нравится, колодцем, каждый растапливает, кому как больше нравится. Можно шалашики, колодцы, как вас в пионерлагере учили, собственно, так и делайте. Единственное, что, как лайфхак, пользоваться вот такими штуками, средства для розжига, приятно, удобно, с ними разгорается немножко попроще. А сверху вот такую мелочевку накладываем, чтобы она хорошо схватилась. Идем дальше. В принципе, я здесь еще подготовил коры. Ну, кора нам, наверное, сильно не понадобится, потому что дровишек мелких хватает. Березка у нас тоже здесь с корой. Все поджечься должно, как говорится, красиво, ярко, легко и приятно. Можно использовать газовую горелку, а можно просто, в принципе, спички. Не всегда получается даже у тех, кто давно пользуется, разжечь все с одной спички, но будем пробовать. И вот сюда, там, где у нас кора. Обязательно открываем, как бывало. Можно даже открыть вот так, чтобы поток воздуха шел из помещения. В трубу так образуется, скажем так, сквозняк, насыщает топку кислородом, и дрова начинают схватываться. Дверку можно сразу, на самом деле, тоже не закрывать, давать небольшой проток. Но у нас здесь объем прохода воздуха большой, поэтому дверку закроем. И самое главное, что мы с вами забыли проверить – шибер. Шибер открыт, это важно. Можно, знаете, начать топить, шибер закрыт, печка не растапливается, дым валит, и ты думаешь, что ж случилось-то? Ну, сейчас все хорошо, дымовала быть не должно. Во, смотрим, дровишки наши, собственно, с одной спички и разгорелись. Перед тестом мы взвесили нашу вязанку дров. Она была примерно 9,5 кг. В печку у нас поместилась примерно половина вязанки. Исходили мы из того, что размер, объем, точнее, закладываемых дров не должен превышать половину объема топочного пространства печи. Ну вот, собственно, пока печка у нас разжигается, дрова нормально схватываются, сделаем первые измерения. Для этого у нас есть вот такой классный прибор, называется он пирометр. Начнем, собственно, с верхней крышечки. Верхняя крышка, кстати, быстро нагрелась, уже 120 градусов. Уже даже где-то 140. Прям хорошо. Боковая стенка печи. 36-38. Растет потихоньку, но еще холодная. Зольник. 25 градусов. На самом деле достаточно холодный. Измерим пол под печкой, притопочный лист наш. Тоже холодный, такой же, как и зольник, кстати, 24 градуса. Также померяем трубу. Труба на выходе у нас на растопке печи уже 150 градусов. Это одностенная труба разгонная. Сэндвич трубу. 27 градусов, холодный сэндвич. Ну и стенку за печкой. Изоляционная стенка у нас каменной плиткой выложена.
красиво. Ну и, соответственно, еще и бывает, наверное, полезно. 27 градусов стенка. Отдельно сейчас у нас оператор, скорее всего, не увидит. Измерим заднюю стенку. Она у нас 24 градуса сейчас. Ну что, пусть топится. Через полчасика проверим показатели заново. Ну что, первая закладка у нас прогорела. Практически все. Все превратилось уже в угли. Осталась буквально последняя полежка. Настало время заложить второй заклад, скажем так. Опс, ручка, кстати, горячая. Мои руки терпят, но многим это будет уже сильно неприятно. Наверное, возьмем перчаточку. Опс. Здесь у нас пойдут крупные поленья. Опс. Дрова кладем прямо на уголь. Схватиться они должны будут хорошо. Сразу обратим внимание, пошел немножко дым в помещение, потому что пошел перепад давления и дымок идет в помещение, поэтому лучше это делать с открытыми окнами. Положим так. Ох, горячевато. Ну и подождем, когда разгорятся. Ну что, дрова у нас хорошо схватились. Собственно, теперь можно попробовать порегулировать печку. Начнем, собственно, с поддувала. Закрываем его плотненько. Здесь, если обратить внимание, сразу подача воздуха снизу стала не такая интенсивная, а очень ярко стало именно видно подачу воздуха в верхней части топки именно через вторичный дожик. Давайте попробуем его закрыть. Посмотрим, что получится. Сразу погас. Подачи воздуха нету, сразу. Вон там буквально чуть-чуть видно, немножко подсасывает все-таки воздух, буквально в правой части. А так все, стандартное горение, вторичный дожиг у нас не работает. Ну, давайте систему чистое стекло тоже закроем. Получим что-то. Тут, кстати, сразу не такое яркое изменение, но есть визуал того, что пламя стало чуть ближе прилипать к стеклу. Ну, не сильно заметно. Собственно, да, этой печке нам нужен шибер. Приступим к регулировке шибером. Перекроем на половинку. О, пламя успокоилось. Стало спокойненькое, аккуратное. Вот это у нас как раз-таки режим, который подойдет комфортно для тех, кому печка нужна именно как спокойный отопитель. То есть перекрываем практически все и ограничиваем тягу шибером на половинку. Ну и давайте уже добьем полностью. Шибер закроем в полном виде. Горение сохраняется, но становится крайне спокойным, но все-таки горит. Все-таки горит. Для чугунной печи это, собственно, нормальное явление, но это вот то, что в данном случае будет называться экономичный режим использования. Возвращаем регулировочки обратно. Система чистое стекло. Давайте попробуем хотя бы на половинку. Вторичку откроем. Около печи сбоку жарко, вообще не могу. А вот так мне, кстати, нравится. Вторичный дожик работает. Шибер на половинку. Подачи воздуха под колосник нету. Получается красивая картиночка. Вот. Это, наверное, мой режим горения. Мне прям нравится. Хорошо выглядит, особенно для чугунной печи. Ну. Ух. Вот это я красиво так прижал. Подколосник открыли. И, собственно, вот оно, наше обычное стандартное классическое пламя. Собственно, мы тут решили еще снять один ролик, обучающий, визуально показывающий, как вообще регулировать печь. Следите за обновлением на канале, скоро ролик выйдет. Надеюсь, тоже будет полезен. Ну что, спустя 2,5 часа топки печи можно сделать повторные замеры. Начнем. Также прострелим сначала верхнюю крышку. Эпично. 290, ух ты, 300 градусов. Патрубок 343. Дымоход. Кстати, очень даже неплохо. Дымоход всего 160 градусов. В принципе, это хороший такой показатель на выходе дымовых газов. И сэндвич-труба. 63 градуса. Классно, ну ладно, 70.
Хорошо. Так, идем задняя стенка, запечка, изоляция. 118, ну то есть изоляция нам все-таки с боковых стенок нужна. Так, регулировочки, верхняя часть печи 230, дверка тоже 300 градусов. Зольник 100 градусов, соответственно, для регулировки печи нам точно нужна варежка. Ручка печи 130 градусов, да, 150, то есть точно нам нужна ручечка для регулировки печи. Боковая стенка печи 250 градусов. Ну и измерим пол под печкой, несмотря на то, что печка очень-очень горячая, пол, в принципе, 65 градусов. Ну, собственно, что и доказывает то, что такой форм-фактор крайне удобен и подходящий для дачи. Большое расстояние воздуха под печкой плюс зольный ящик, пол в относительно хорошей безопасности. Ну и самое интересное, померим заднюю стенку за печкой. Горячо, конечно, жуть. Опа. Задняя стенка печи 68 градусов, прикинь. Задняя стенка изоляции 52 градуса. И вот так вот реально круто нам помогает всего лишь дополнительный стальной лист на задней стенке печи, который создает конвекцию, и из этого печка прям сильно-сильно охлаждается. Прям must-have решение. На самом деле для большинства чугунных печей прям вообще очень крутое было бы решение, если производители это делали. Ну, обратим внимание, печка у нас, еще раз, верх печи 300 градусов. Печка с варочной поверхностью. Сейчас будет продолжение этого видео про то, можно ли действительно на печке приготовить дачный обед, ужин или завтрак. Подписывайтесь. Следующее видео смотрите внимательно. Ну что, подведем итоги. Что первое нам бросается в глаза при пользовании этой печкой? Это безопасность. Мы вот уже 3,5 часа ее топим. Ну, замер мы делали через 2 часа. Ну, до сих пор на полу под печкой просто тепло, примерно 50 градусов тепла. Соответственно, такой форм-фактор нам снова показывает, что действительно удобный форм-фактор печи для дачи с точки зрения безопасности. Большой воздушный зазор, плюс зольник, пол максимально слабо нагревается. Простая изоляция на пол в виде стального листа, фиброцементной панели. За пол можно не беспокоиться. Второй момент с точки зрения безопасности – это задняя стенка, что действительно крайне удивляет. Вся печка 200-300 градусов тепла, а задняя стенка печи не доходит даже до 100. И, соответственно, изоляция на стене за печкой примерно в районе 50 градусов. Соответственно, стандартная изоляционная стенка из фиброцемента с ватой, либо фиброцемент с воздушным техзазором максимально спокойно переживет излучение от этой печи. Это крайне удобное и хорошее решение было поставить вот этот вот стальной конвектор на задней стенке печи. Также, что можно сказать по поводу регулировок горения печи? Немножко заговариваюсь, очень жарко около нее сидеть, прям реально печка прям жарит. По поводу регулировок вы сами все видели, все на ваших экранах, можно сравнить с другими роликами на нашем канале. Печка регулируется. Много рычагов, она на них реагирует, но, скажем так, не идеально. Есть печи, которые регулируются лучше. Но от этой печи действительно не требуется быть каким-то фантастически горящим камином. Это настоящая рабочая лошадка. Все-таки это копия рабочей лошадки от сербского производителя Гуча, которая уже долгие года является одним из лидеров продаж печей в компании «Народный камин». Дачникам данная печь подойдет великолепно. На десятку дешевле, чем оригинал. Соответственно, за эти деньги можно еще раз купить и печку, и, как вариант, изоляцию на пол, либо на стену. Ссылка на печь в описании. Печь рекомендуем. Вячеслав, пока!